Друзья, представьте себе такую картину, которая повторяется почти каждый вечер уже годы. Вы ложитесь спать, жена рядом вздыхает и тихо говорит: «Только не начинай сегодня, пожалуйста». А через полчаса час начинается. Сначала легкое посапывание, потом свист, потом настоящий трактор, от которого дрожат стены. Жена встает и уходит на диван или в другую комнату. Вы просыпаетесь среди ночи от собственного храпа, горло пересохшее, голова тяжелая. Утром встаете разбитый, будто всю ночь мешки грузили. А жена уже 3-й год спит отдельно и смотрит на вас с тихим укором. Если эта картина про вас, значит, вы сейчас смотрите самое важное видео в своей жизни. Потому что сегодня я расскажу, как полностью убрать храп или хотя бы уменьшить его в 10-20 раз за 3-4 недели. И все это без дорогих клипс, без операций, без сипап-масок за 200 тысяч рублей и без таблеток, от которых потом весь день как сонная муха. Я сам храпел так, что соседи через стенку стучали. Жена уже собирала вещи и говорила: «Или ты что-то делаешь, или я ухожу спать к дочери навсегда». Я перепробовал все, что только можно, и нашел работающий способ, который помог не только мне, но и тысячам мужчин и женщин после 45-50 лет. Сейчас я сплю тихо, жена вернулась в нашу кровать, а я просыпаюсь бодрый и выспавшийся. Но прежде чем я открою весь план до последней детали, сделайте прямо сейчас 2 вещи. Первое. Поставьте лайк этому видео. Второе. Подпишитесь на канал и нажмите колокольчик. Потому что через несколько дней выйдет продолжение. Как за 14 дней убрать ночное апноэ и перестать задыхаться во сне. Там будет еще мощнее. Сделали? Спасибо огромное. Поехали. Сначала разберемся, почему после 45-50 лет храп появляется почти у каждого второго мужчины и у очень многих женщин. Причина первая и главная – с возрастом ткани горла и неба становятся дряблыми и обвисают. Когда мы лежим на спине, язык западает назад, небо вибрирует, вот и получается этот ужасный звук. Причина вторая – лишний вес, особенно на шее и подбородке. Каждые лишние 5 килограммов увеличивают храп в 2-3 раза. Причина третья – нос забит хронически. Если дышать ртом, храп будет всегда. Причина четвертая – мышцы горла и языка ослабли так же, как ослабли мышцы рук и ног. Причина пятая – алкоголь и некоторые лекарства по вечерам расслабляют мышцы еще сильнее. Теперь полный план из 10 шагов, которые нужно выполнять каждый день в течение 30-40 дней. Потом половину можно будет делать просто для профилактики. Шаг первый и самый важный. Каждое утро, сразу как проснулись, делаем простую гимнастику для горла и языка. Всего 5 упражнений по 1 минуте каждое. Я делаю их прямо лежа в кровати, не вставая. Упражнение первое. Высовываем язык максимально далеко и пытаемся достать до подбородка. Держим 10 секунд, расслабляемся. 10 повторений. Упражнение второе. Открываем рот широко и произносим гласную «и» максимально долго и громко, чтобы чувствовали напряжение под подбородком. Тоже 10 раз. Упражнение третье. Надуваем щеки сильно-сильно и держим воздух 20 секунд. 10 раз. Упражнение четвертое. Берем обычный карандаш, зажимаем его зубами и держим 3-5 минут, пока смотрим новости или пьем чай. Упражнение пятое. Поем протяжно «а» на разных нотах, пока чистим зубы. Эти 5 минут в день укрепляют мышцы горла лучше любого тренажера. Через 2 недели небо перестает вибрировать, даже когда вы очень устали. Шаг второй. Спим только на боку или на животе. На спине храпят все. Чтобы не переворачиваться ночью на спину, пришиваем сзади на пижаму, в районе лопаток, теннисный мячик или половинку грецкого ореха в мешочке. Захотели перевернуться, сразу просыпаетесь и остаетесь на боку. Шаг третий. Поднимаем изголовье кровати на 10-15 сантиметров. Подкладываем под ножки кровати с головы стороны книги или бруски. Голова выше, язык не западает. Шаг четвертый. За 2 часа до сна пьем специальный травяной чай, который убирает отек в горле. Рецепт такой. По 1 чайной ложке ромашка, шалфей, эвкалипт, мята, чабрец. Заливаем пол-литром кипятка, настаиваем 20 минут, процеживаем, добавляем мед и пьем теплым маленькими глотками. Этот чай снимает воспаление и отек за ночь.
Шаг 5. Каждое утро на голодный желудок выпиваем стакан теплой воды с 1 чайной ложкой меда и соком половины лимона. Это очищает носоглотку и разжижает слизь. Шаг 6. Делаем промывание носа соленой водой 2 раза в день, утром и перед сном. 1 литр теплой кипяченой воды плюс 1 чайная ложка соли без горки и щепотка соды. Промываем из кружки или из специального чайника. Нос дышит, храпа почти нет. Шаг 7. Убираем из вечернего меню все, что усиливает храп. Алкоголь любой, даже пиво. Молоко и молочные продукты после 6 вечера. Жирное и жареное. Шоколад и какао после 4 дня. Шаг 8. За час до сна делаем легкий массаж шеи и затылка. Просто гладим и разминаем мышцы под подбородком и по бокам шеи 5-7 минут. Кровь приливает, мышцы расслабляются правильно. Шаг 9. Ставим в спальне увлажнитель воздуха. Влажность должна быть 50-60%. Сухой воздух храп увеличивает в 3 раза. И шаг 10. Худеем хотя бы на 5-7 килограммов. Каждый потерянный килограмм уменьшает храп на 20-30%. Если выполнять все 10 шагов хотя бы 3 недели, храп уходит полностью у 70% людей и сильно уменьшается у остальных 30%. Я сам так делал. На 4-й неделе жена сказала: «Ты что, подменили тебя? Я уже забыла, как звучит твой храп». Сейчас, если я даже немного похрапываю после банкета, то только первые 5-10 минут, а потом все тихо до утра. Друзья, все, что я вам рассказал, это не теория, это проверено на себе и на тысячах людей, которым я помог за последние годы. Сохраните это видео, перешлите тем, кто мучается и мучает своих близких по ночам. Поставьте лайк, если готовы начать уже сегодня, и напишите в комментариях «Прощай, храп», чтобы я видел, что вы дошли до конца. И обязательно подпишитесь колокольчиком, потому что в следующем видео будет про ночное апноэ и как не задохнуться во сне. Спите тихо, любите громко и живите долго. До встречи на канале.